Всем привет, с вами я Викинг и го-го-го на это видео. Всем го! сегодня у нас очередные челленджи. И вот это яблоко. Испорченное в него яблоко. Что вы думаете? Что вы думаете? И челлендж у нас, я же уже сказал, что это челлендж будет. Ну, значит, челлендж и будет. Если я сказал значит если я ну а если я сказал и сделал значит это все и молодец мне надо уже лайк поставить но нет да лайк должен поставить я запутался всем пока до свидания нет не уходите никуда не переключайтесь Челлендж заключается в том что я ложу о как бы вам это все виднее было ну вот наверное вот так вот мои коленки всем вот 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 всем привет и я, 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 я положу между ног. Смешно. Э, как говорится между ног. И я должен съесть как минимум половину яблока. Без рук. все Я дотянуться не могу, не то что съесть. Вот. кислая. О, вот. О, я упал Так Вот Так. Ладно, мой охотник где? Я ничего не делаю. Вы <гублова> мне просовните, сколько неудобно. Все по честному, у меня рука нету. Вторая рука ее нету на яблоке, просто мне неудобно. Я могу только поправлять. Mm -hmm. да. mm -hmm. Как же это не плохо, Настя? могу интервью У меня на ну, рыбы, там кто... Вот что у нас получилось. Такой крысочек большой. Ну вот и все. Вот наш челлендж. Все. Пока ставим лайки, подписываемся на канал. Если вам понравилось, то репостим. И всем пока. Я пошел чайчик пить. Всем пока. Пока. Приятного аппетита, если кто-нибудь ел. Приятного аппетита. Всем пока. Я сказала, я чай пойду пить.